I know that it's bad manners to start with an apology, but I do want to apologize for not having learned Russian yet. I hope it will happen in the next 2.5 years that I will spend in St. Petersburg. But at this point, I can barely read street signs, and not all of them. So apologies for that. As a result, I'm going to speak for a few minutes, and then I'll stop so that our translator can jump in and tell you, to those of you who are not fluent in English, you know, what I'm talking about. Добрый вечер. Я понимаю, что это дурной стиль начинать с извинений, но я хотел бы извиниться перед вами за то, что я до сих пор еще не выучил русский. Я надеюсь, что за те 2.5 года, которые я проведу в Санкт-Петербурге, это произойдет. Пока что моих знаний хватает только на то, чтобы читать уличные указатели, да и то не все. Поэтому я буду читать эту лекцию по-английски, а время от времени останавливаюсь, чтобы дать переводчику возможность резюмировать то, что я сказал. My talk is about the commons. The commons is both an image and a movement within progressive intellectual property discourse. So creative commons, science commons, digital commons, knowledge commons. And specifically, I look at the images that the movement uses to exemplify the commons. And this is the book cover of James Boyle's most recent book. So you see, we are in the tunnel. The tunnel is the tunnel of intellectual property. There is a gate, and the gate, you can see the sea of copyright. So we open the gate of copyright, or perhaps we break the gate of copyright, and behind it, there is nature. Мы будем говорить сегодня о понятии, которое по-английски называется commons, и которое на русский переводится иногда как общественные блага. Но, в общем, это довольно трудно определяемая вещь, которая сейчас в интеллектуальном дискурсе достаточно активно обсуждается, поскольку есть такие вещи, как creative commons, knowledge commons, science commons, то есть в различных областях человеческой деятельности есть некоторое понятие общедоступных интеллектуальных ценностей. И в качестве примера я хотел бы показать вам обложку недавней книги Джеймса Бойла на эту тему, которая показывает те образы, которыми мы оперируем, разговаривая об этом предмете. Мы находимся в темном туннеле, это туннель интеллектуальной собственности, в конце которого дверь или ворота. На воротах вы видите хорошо известный знак C, то есть знак копирайта. И если мы откроем или, может быть, сломаем эти ворота, то мы окажемся в мире природы. So the reason why I'm interested in these images is because I don't think they're just examples. This is part of the kind of work I do. I'm interested in how the law uses certain images to think, to conceptualize the objects that it tries to protect. And at the same time that these images, they work in certain ways and they don't work in other ways. So to give you a quick example, in patent law was developed mostly during the Industrial Revolution. And so it was about machines, but the image, the notion of the machine was used, appropriated by the law to come up with a definition of what the invention was. So it's not that simply the law applies to technology, but it conceptualizes what, say, an invention is through the technology itself. So when the technology changes, there are all sorts of problems with this, with the conceptualization of the law
based on older images. Я интересуюсь такими образами, потому что мне кажется, что они не просто картинки, они некоторые концепции, которые определяют наше понимание этих реалий и этих интеллектуальных конструктов. Я приведу пример из области патентного права. Когда создавалось патентное право, например, в эпоху индустриальной революции, главным предметом патентного права был механизм, машина. И патентное право составлялось таким образом, что само определение изобретения основывалось на том, что изобретение может быть только машиной. И в наши дни, когда изобретение может быть далеко не только машиной, право и законы в области патентного права остаются неизменными, остаются основанными на все тех же реалиях 18-19 века, которые иногда совсем не подходят к современным реалиям. So, to give you a very specific example, right now there are many debates within the law about software. And many of these problems have to do with the fact that the law tries to think about software as a machine. The software has many steps, and it works like a machine, okay? And of course, it doesn't work, because software is about information rather than materiality. Or another example, the patenting of genetic material in the US is considered the patenting of a chemical compound, okay? But obviously we don't patent genes because they are chemical compounds. They are patented because of the information they carry. So you see how these images, the image of the machine or the image of the chemical, do not quite work when the technology changes. So in this case, excuse me if I, so in this case, I want to show, in the case of copyright, how the image of the plant was important to the development of copyright, and how instead now images of plants, agriculture, pastures, they have problems when they are used today in the discussions about the commons. So it's about the mismatches between these images and what they're asked to do. Еще два примера из этой же области. Программное обеспечение. Патентное право, опять-таки, относится к программному обеспечению так, как будто это был бы механизм, который работает, совершает определенные шаги и приводит к определенному результату. Очевидно, что это не так, что программное обеспечение — это не машина, это не механизм, а информация. Патентирование генов в Соединенных Штатах Америки базируется на принципе, что гены — это химические соединения, что, опять-таки, совершенно не так. Патентованные гены представляют интерес не за счет их химического состава, а за счет информации в геноме, который содержится в том или ином участке генома. И мы видим таким образом, что определенные традиционные понимания изобретения, патентов и так далее оказываются несовместимыми с реалиями нового времени. Так в разговорах об авторском праве, начиная с XVIII века, стал появляться образ растения, стали появляться сельскохозяйственные образы, образы общественных пастбищ и так далее. И я хочу показать в сегодняшней лекции, что иногда, используя эти образы в разговоре о общественном благе и о авторском праве, мы можем уходить не туда и проводить ошибочные аналогии, что эти образы и эти концепции не всегда работают в нынешних условиях. Do you want to translate this? Вот цитата из Джона Локка. «Каждый человек владеет собственностью на себя самого. Никто не имеет права ни на кого, кроме себя. Труды его и дела его рук принадлежат ему по праву.
То, что он берет от природы в естественном виде, он смешивает со своим трудом, то есть присоединяет к природному нечто свое и таким образом делает это своей собственностью. So this is Locke's definition of how property is produced by taking something out of the state of nature. So nature is in the commons. Private property is construed by taking something from nature, working on it, changing it, and turning into one's property. Okay. So property is connected to an artifact. So nature is what people use to produce property. Okay. So nature is the opposite of property. В этом определении Локка говорится о том, что природа находится в общественном достоянии, и для того, чтобы возникло понятие собственности, человек должен взять что-то из природы, как-то это обработать, добавить что-то свое к этому, и в этом случае уже, собственно, создается собственность. Собственность тесно связана с понятием артефакта, с понятием чего-то сделанного. Собственность противопоставлена природе как нечто неприродное. So in the case intellectual property, and intellectual property is intangible property. So Locke is talking about tangible property. Intellectual property is very different, but it maintains the same mechanism for the production of property. So for instance, in copyright, property is created by individuals who use their own individual perceptions of or ways to express themselves, so that when they produce a work, that work is an artifact, and that artifact is very specific to them. Okay, it's their artifact because they are individuals, and they are transferring their individuality to the work they have done. Okay. So to give you an example, if you do a painting of a landscape, of course you do not own the landscape. So you do not own nature. You own the way you have represented nature. Okay, so that's what copyright protects. It protects the way you express yourself in representing, in this case, nature. So it's the same logic. You have to do something to nature to turn it into property, except that in the case of intellectual property, the property is intangible. It's about the way you have represented something. Интеллектуальная собственность является собственностью невещественной, в отличие от вещественной собственности, о которой в данном случае говорит Лок. Но принцип здесь тот же самый, и механизм создания интеллектуальной собственности такой же. Это собственность, которая создана индивидуумами на основании их индивидуального подхода, их индивидуального представления. Когда человек производит какой-то творческий акт, он вкладывает в него собственное представление, собственные интеллектуальные силы и таким образом создает определенный артефакт, который и является его интеллектуальной собственностью. Этот артефакт является как специфичным именно для них, для этих людей. В качестве примера можно привести пейзаж, написанный художником. Художник, который пишет на холсте пейзаж, естественно, не владеет той природой, которую он изображает, но он владеет изображением, то есть тем артефактом, который он на основе этого природного явления создает. И здесь та же логика, которая к обычной, создаваемой руками, вещественной собственности применяется, например, у Локка, также может быть перенесена и на объекты или артефакты интеллектуальной собственности. So given the fact that this is an important point, if you have questions about how copyright work, please ask them. Okay. So let me rephrase what I said in a different way to see if it can be a little more clear.
So copyright historically has relied on the notion of genius to justify itself. The reason for the role of genius in copyright is that genius is seen as this very unique way to see the world, or, you know, write a poem, produce a work of art. So that basically the genius maximizes uniqueness and originality. And that's what copyright, you know, claims to be about. It's property, but it's property because it reflects something unique to the author. So, you know, it doesn't matter whether we are geniuses or not, but the law treats us as very unique individuals. And that's why we have copyright, because whatever we do, we always express ourselves in intangible ways, and the work that we own is the expression of that uniqueness. Если у вас есть вопросы об авторском праве, то задавайте их. Я с удовольствием уточню то, что вам непонятно. Я перефразирую то, что я говорил об авторском праве. Авторское право формировалось на основании представления о гениальности, о гениях. Гений замышляется здесь как некто, кто создает совершенно свое уникальное, индивидуальное и неповторимое восприятие природы. Пишет стихотворение, пишет картину, создает музыкальные произведения и так далее. То есть это понятие гения непосредственно связано с понятиями оригинальности и уникальности. Независимо от того, насколько мы гениальны, авторское право относится к нам как к гениям. Смысл этого в том, что каждый продукт авторского права, каждый артефакт, который создается в результате творческого акта, является неповторимым и уникальным. So what's important to keep in mind is that both in tangible property, as discussed by Locke, or in intellectual property, you have this opposition between nature on one side and property on the other. So property is always the result of taking things from nature and changing them. So as a result of this, now I'm jumping to the present. People have been talking about the commons and a similar concept, the public domain, basically to say we have taken too much from nature. And this is becoming a problem. So the overproduction of intellectual property is seen as an impoverishment of the cultural environment, okay? And an analogy has been made with the environmentalist group, you know, the environmentalist movement, right? So in the same way that there are problems if we overuse the environment, there are going to be problems if we overuse the kind of cultural resources that we all share, so the cultural environment. Okay. And this is a quote from the David Lang, who launched this this movement. Just let me find the. Okay. Yeah, it's out of order. Mm-hmm. С момента начала разговора о интеллектуальной собственности и о копирайте собственность противоставлялась природе, а собственность понималась как нечто, что взято из природы и модифицировано. И теперь, значит, переходя к нашему времени, мы видим, что важные для понятия интеллектуальной собственности и копирайта термины «общественное благо» или «общее достояние» — «public domain» — они тоже интерпретируется в рамках этой дихотомии природы и собственности.
Сейчас высказываются опасения, что мы берем слишком много от этой общественной собственности и тем самым обедняем нашу культурную среду. Подобно тому, как в высказываниях деятелей экологического движения осуждается слишком активная эксплуатация природы, которая обедняет нашу природную среду. И вот Дэвид Ланш, который был одним из основателей этой школы мышления, написал в 1981 году следующее. «В определенных смыслах право общественного достояния на интеллектуальную собственность сегодня можно сравнить с общественными пастбищами на Западе Соединенных Штатов век назад. В 20 веке мы пришли к выводу, что справедливо требовать от тех, кто использует общественные земли, заявление об их воздействии в качестве условия использования. В этом случае, возможно, также справедливо требовать подобных гарантий, прежде чем позволять полное присвоение территории творческого подсознательного». And this is the continuation of that page. И далее он говорит, порой кажется, что область закона об интеллектуальной собственности неисчерпаема. Но и поголовье бизонов считалось неисчерпаемым 100 лет назад, когда на них велась активная охота. И где теперь те бизоны? So you see the analogy, quite clear analogy between the production of intellectual property as a form of extraction or enclosure of the cultural commons, and culture being analogized to wild grazing land, wild environment, nature. So my point is that this movement is very powerful because it manages to translate progressive intellectual property politics into something similar to the environmental movement, which has become, you know, quite successful and powerful. So, politically speaking, these metaphors are very effective. But I will show you that there are some problems. Таким образом, здесь культура понимается как некоторого... Культура является некоторой аналогией природы, является аналогией дикой среды. И эти метафоры оказались очень мощными, потому что здесь разговор о интеллектуальной собственности в прогрессивной академической среде стал ассоциироваться и идентифицироваться с разговором о охране и защите окружающей среды. А это, опять-таки, очень мощные и успешные течение, которое сейчас приобретает все большую политическую силу. То есть с политической точки зрения идентификация общественного блага, общественной собственности, интеллектуальной в том числе, с окружающей средой – это очень эффективный шаг. Но я хотел бы дальше показать, что эти метафоры не всегда работают, что есть ряд контекстов, в которых они оказываются ошибочными. So here is James Boyle, and this is perhaps the clearest statement about the politics of these analogies. So, James Boyle, вероятно, наиболее ясно описал те проблемы, которые возникают из-за проведения такой аналогии. Цитата. «Введение концепции окружающей среды объединяет до того не связанные проблемы и предлагает аналитическое рассмотрение той слепоты, которая характерна для прежних типов мышления. Там, где раньше не просматривалось никакого общего интереса, возникает общий интерес. Подобно окружающей среде, прежде чем спасать сферу общественного пользования, ее нужно переосмыслить. Как и окружающая среда, как и природа, общественное достояние оказывается гораздо более неуловимой концепцией, чем кажется многим из нас. И подобно окружающей среде, общественное достояние, тем не менее, оказывается полезным и, возможно, даже необходимым. So, just a comment. Boyle refers to the public domain, but the public domain and the commons within this kind of conversations, they are different, but they are taken to mean the same thing. Okay, so when you see public domain, you know, the same applies to the commons. Здесь Бойл говорит о
интеллектуальной собственности, которая находится во всеобщем пользовании, public domain, и о, то есть как бы ничьей собственностью, и о собственности, которая находится в общем использовании, то, что называется commons. Для данного контекста можно считать, что это одно и то же, хотя у этих двух типов интеллектуальной собственности, находящихся в общем пользовании, есть и определенные различия. So now let me start pointing to what I take to be the problems of identifying the commons, that is, the commons or the public domain are the opposite of intellectual property. Right? It's that which is not claimed as private property. It is that which instead can be used by everybody. So let me start showing what I think are the problems. And the first problem is that the analogizing of nature to the opposite of property actually is part of a long story in which specifically copyright was developed by drawing analogies with agriculture. Теперь позвольте мне указать на некоторые проблемы, которые возникают при употреблении подобного рода метафорики в тех ситуациях, когда природа понимается как нечто противоположное собственности, и когда мы, пользуясь этой терминологией, говорим о интеллектуальной собственности, находящейся в общем достоянии и так далее. Сама идея авторского права, сама идея копирайта развивалась в значительной степени на основании понятий, связанных с сельским хозяйством. Do you want to translate this? Сейчас. So the next several quotes are taken from texts that were produced as part of the development, the debates about establishing copyright law in England. So this is the first copyright law that was established. And I'm going to show you that the production of literary property or intellectual property was analogized to agriculture. Следующие несколько цитат связаны с дискуссией о интеллектуальной собственности, об авторском праве, которая велась в Англии в XVIII веке. Это было первое в мире законодательство о авторском праве. И вы увидите, какую большую роль играют в этих рассуждениях метафоры, связанные с сельским хозяйством. Ну, в частности, 1711 год. Гений обоих этих типов писателей может быть одинаково великим, но он демонстрирует себя по-разному. В первом случае он подобен плодородной почве в блаженном климате, где целый лес благородных растений вырастает тысячи прекрасных кущ безупорядоченности и регулярности. Во втором случае это та же плодородная почва в том же блаженном климате, но разбитая на дорожки и террасы и облагороженная и приукрашенная искусством садовника. So you see from this quote that that the production of literary work is analogized both to wild plants that grow in the wild, as well as plants that grow, because they have been, cultivated, right? But you see that there is an analogy between the production of literary work and the growth of a plant, okay, either wild or domesticized. Вы видите, что здесь создание литературного произведения сравнивается с произрастанием растения, либо дикого в дикой природе, либо культивируемого в саду, в парке садовником. Но в том и другом случае эта аналогия совершенно четкая. Do you want to translate this? Другая цитата, Уильям Энфилд, 1774 год. «В этом пестром мире разные люди рождаются под разными звездами. Один наследует участок земли,
Он тщательно ее возделывает, она приносит ему зерно, плоды и шерсть. У другого плодовитый ум, кишащий разнообразными идеями, и он вкладывает свой труд в его возделывание. Плоды его труда – разум, чувство, философия. So you see here the analogies between the fields and the mind. Right? Some people inherit fields and they produce wool and produce from it. Other people instead, they cultivate their mind and they produce philosophy. So is the same kind of agricultural metaphor. Та же сельскохозяйственная метафорика видна и в этой цитате, где разум человека сравнивается с полем. Если один человек наследует землю и использует ее для того, чтобы что-то на ней выращивать или, например, выпасать овец, которых он стрижет шерсть, то другой возделывает свой ум и использует его для создания определенной собственности. And in this quote, what matters, so that you know you can point to them, is the thing about the fugitive fermentation of an individual brain. That's the part that. И в этой цитате Томас Джефферсон, 1713 год, сказано следующее: стабильное право собственности — дар общественного закона, и в ходе общественного прогресса оно бывает даровано не сразу. Было бы странно, если бы идея и вот то, что я хотел бы подчеркнуть особо, ускользающее бурление конкретного мозга или конкретного ума, могла по естественному праву считаться чьей-то постоянной и исключительной собственностью. So what's important in this quote, this is much later from Thomas Jefferson, one of the first presidents of the United States, who was developing the first American U.S. intellectual property law. And here he refers to the notion of creativity as the fermentation of a brain. Right? So this is not quite agriculture, but it's still related to this, you know, the same kind of what happens on a farm. Okay? Это немного более поздняя цитата. Томас Джефферсон, как вы знаете, один из первых президентов США, и он активно участвовал в разработке первых американских законов о интеллектуальной собственности. И здесь творческая деятельность человека сравнивается с ускользающим бурлением или, как по-английски сказано, ферментацией. То есть, может быть, не чисто сельскохозяйственный образ, но все-таки то, что может происходить в пивоварне, то, что может происходить на кухне, то, что может происходить на ферме. So, a quick summary to where we are. So, I have tried to argue that you have a narrative, mostly an 18th century narrative, about the production and justification of intellectual property that is based on analogizing creative work to agriculture. On the other side, today, we have the progressive critics of intellectual property who are using the same set of metaphors. So my point is that both groups, although they take, if you want, different political positions, the metaphors, the agricultural metaphors invoked in the 18th century are obviously in favor of copyright law, while instead the environmental metaphors used today are against it. But in fact, the logic of the argument is the same. So both the critics and the supporters effectively are sharing the same kind of logic. Okay. And I think that that's a problem. К чему мы пришли? Мы видим, что тот нарратив, который используется для описания, для разговора о проблемах интеллектуальной собственности, тот нарратив, которым мы обязаны в основном в XVIII веку, он использует метафоры сельского хозяйства и метафоры природы для описания этих процессов, для описания творческого процесса и создания интеллектуальной собственности. В то время как сегодня критики, подходящие из таких экологических, можно сказать, позиций к проблеме интеллектуальной собственности, используют тот же набор метафор. Но при этом следует обратить внимание на то, что если в XVIII веке эта природная метафорика использовалась для того, чтобы утвердить понятие интеллектуальной собственности,
сейчас та же самая метафорика используется для того, чтобы его подрывать. А при этом общая логика и набор образов, которые здесь используются, остаются теми же самыми. Мне кажется, что мы столкнулись с определенной проблемой. So, this quote is from a text by Edward Young called Conjectures on Original Composition. So this text is considered the birthplace of copyright and the birthplace of the notion of genius that was used by copyright. Okay. And instead, what I want to point to you is that you see that, you know, Young discusses genius, right? So genius in the modern notion of copyright, genius is a human feature, okay? So genius is what humans have that allows them to take something from nature and turn that into an artifact, okay? So genius is a feature of the author, okay? Instead, here, genius is kind of in the work, okay? So you understand, genius is not a feature of the author, but is attributed to the process that produces the work, and that process is vegetable. Is it clear enough? Or? I hope so. Okay. Эта цитата приведена из сочинения Эдварда Янга, которое называется «Соображение об оригинальном сочинении», и которое является одним из основополагающих текстов по проблематике авторского права. И здесь используется идея гения. С сегодняшней точки зрения, то, что называли гением в XVIII веке, является некоторой чертой человеческой деятельности, которая позволяет человеку взять что-то из природы и превратить это в произведение искусства, превратить это в артефакт. В то время как для Янга гений — это не человеческий фактор, как мы бы сейчас сказали, а скорее некоторая особенность творческого процесса, которая наделяет произведение той неповторимой оригинальностью, благодаря которому она может стать субъектом интеллектуального права, авторского права. Вот цитата. «Уникальный труд можно...» Да, причем метафорика — это растительное. «Уникальный труд можно сравнить с растением. Он вырастает спонтанно из жизненного корня гения. Он растет, а не создается. Подражание — это часто производство таких механизмов искусства и труда, которые пользуются уже существующими, а не своими материалами». So look at the bottom three lines. So here you see, he says, imitations are often a sort of manufacture wrought up by those mechanics, art, labor, and out of pre-existent materials. So he's basically saying that imitation is an artifact, okay? Imitation is something that is produced by labor, by craft, right? Instead, original work is produced by something that is natural, like a plant. So this is the opposite of what copyright law says today, okay? Because copyright law says a work protected by copyright law is an artifact, and that's why it is property. So this is a quote that tries to support the notion of copyright, but actually slips and effectively contradicts it, okay? So if this is not clear, ask me, because it's important. Это важный пункт. Если здесь что-то вам будет неясно, то лучше задайте уточняющий вопрос. Но хочу обратить ваше внимание вот на вторую часть этого высказывания. Еще раз процитирую. «Подражание — это часто производство таких механизмов искусства и труда, которые пользуются уже существующими, а не своими материалами». В сущности, Ян говорит здесь следующее, что подражательное произведение является артефактом. Подражательное произведение использует уже существующие произведения для того, чтобы создать какое-то подражание, которое является артефактом. В то время как произведение оригинальное растет само по себе, как растение, как природный объект.
Это полная противоположность тому, что говорят нынешние законы об авторском праве, потому что нынешнее законодательство об авторском праве считает любое произведение человеческого ума, независимо от того, оригинальное оно или подражательное, артефактом и вследствие этого собственностью, то есть собственностью, которая может защищаться законом. А Янг, пытаясь защитить идею авторского права, идею авторской собственности, использует эту природную метафорику и в сущности оступается, потому что мы возвращаемся в разговор о природе, которая является всехней и ничьей. So, you see that in the previous slides the images were the image of a farmer, cultivating the land and producing work. Here, the genius is not the farmer. The genius is the plant itself. Okay? So it's not the author as genius, but is the plant that is a genius. And, you know, by inversion, the genius is a plant, is a vegetable. So in my view, this is an aporia in the meaning that Jacques Derrida has given to the term. That is an argument that tries to prove something, but actually ends up doing the opposite. You understand that by modern standards, this argument should not support copyright, but rather this would destroy copyright. Мы видели, что процесс создания творческого произведения сравнивался раньше в тех цитатах, которые я приводил, с деятельностью фермера, который обрабатывает свою землю. Но в этой цитате происходит нечто совершенно иное. Здесь гений — это не фермер, это не пахарь, не животновод. Здесь гений — это, собственно, растение. И если обратить эту метафору, растение — это гений. То есть, в сущности, автор, субъект авторского права, здесь оказывается растением. Поэтому вот название моей лекции «Автор как овощ». Мы имеем дело здесь с апорией, в том смысле, в котором употреблял этот термин Жак Деррида. Когда мы начинаем строить какую-то логическую цепочку доказательств, и в результате приходим к тому, что эта цепочка не доказывает, а опровергает то, что мы хотели доказать. Если мы обратим внимание, если мы посмотрим еще раз внимательно на то, что писал Янг о том, что уникальный труд можно сравнить с растением, он вырастает спонтанно и так далее, то в современном понимании это высказывание не поддерживает идею авторского права, а опровергает ее. So, this is a quote from Francis Hargrave. This is one of the most interesting texts from the copyright debate. So, here Hargrave makes an analogy between the originality of a work and the originality of a face. The argument is that if you produce something, it's going to be unique to you in the same way that your face is unique to you. You know, you could say the face or the fingerprints. You know, each of us has different faces, right? So the argument is quite elegant, even poetic, except that it's wrong. Because we do not author our faces. Our faces, we have not produced them unless we have tattoos and nose rings and lip rings. So unless we have intervened on our faces have not been produced by us. So you understand this is a similar contradiction. He's trying to link the uniqueness of a face to the uniqueness of the work, except that the work is supposed to be unique because the individual is unique and produces a unique work. And instead, the face is not something that we produce. So it's the same kind of contradiction. And this is the last quote. And then you have been very patient, so I'll conclude. В этой цитате Фрэнсиса Харгрейва сказано следующее. «Литературное произведение поистине оригинальное, как человеческое лицо, всегда будет обладать особенностями и чертами, которые его характеризуют и делают его неповторимым». То есть здесь мы видим, что автор сравнивает неповторимость произведения с неповторимостью
человеческого лица. А это очень элегантный аргумент, даже поэтический. Проблема в том, что он неверен, потому что ведь наше лицо не является продуктом нашего труда, за исключением тех случаев, когда мы совершаем какие-то действия, чтобы его видоизменить, татуировки, пирсинг и так далее. Но в общем и целом лицо не является продуктом нашей деятельности в том смысле, в каком продуктом деятельности может являться произведение, стихотворение или что-то в этом роде. А здесь опять, пытаясь утвердить права автора на его произведение, автор сбивается в метафорику, которая в сущности скорее опровергает то, что он хотел сказать. И вот последняя цитата, я после этого буду завершать, потому что вы и так уже проявили большое терпение. So this is a summary of the argument. I started by showing you that Locke defines property as opposite to nature. Copyright, as we understand it today, does the same thing, opposes artifact to nature. The opponents of copyright also oppose artifact to nature. But if you look at actually the texts that are at the roots of this entire discourse of intellectual property, actually these texts show that the distinction between nature and artifact are questioned. Okay? The genius, as described by Young, or the face, as described by Hargrave, they kind of straddle the divide between nature and artifact. Okay? So the entire edifice that has been built on top of it actually sits on a text that is more complex than the later interpretation. And I think we should go back, you know, I mean, we, people who are critical of intellectual property should go back to ways of thinking about intellectual property that does not repeat the distinction between nature and property, because if we do that, we keep repeating the same story. And after you translate this, I'll tell you what this quote is about, and that's the end. Мы видели, что у Лока собственность противопоставлялась природе. То же самое говорит и сегодняшнее законодательство об авторском праве. Он противопоставляет природное созданному, существующее в природе интеллектуальной собственности. Но и сегодняшние оппоненты интеллектуальной собственности тоже используют ту же самую метафорику, при том, что корни вообще всего дискурса о интеллектуальной собственности, они уходят в XVIII век, когда в том числе люди, боровшиеся с идеей интеллектуальной собственности, и люди, защищавшие ее, использовали один и тот же набор метафор. Вот мы видели, что Янг использовал идею гения как природного духа, который вырастает сам по себе. Харгрейв сравнивал произведение с неповторимым человеческим лицом. И мне кажется, что если мы сегодня хотим критиковать или защищать интеллектуальную собственность и вообще идею копирайта, нам следует вернуться к этим мыслителям XVIII века и внимательнее посмотреть на ту образную систему, которую они выстроили для разговора об этом, чтобы не повторять все время одни и те же логические мыслительные ошибки. И сейчас я процитирую еще вот то, что здесь указано. Это отрывок из Лиссабонского соглашения о защите наименований места происхождения товара и их международной регистрации. Географический индикатор служит для определения продукта, происходящего из данной местности, чье качество или характеристики связаны исключительно или в существенной мере с географической средой, включая природные и человеческие факторы. So the reason I have this quote and I have others that I'm not going to bother you with because of time, here it shows that the law in certain
branches. So this is the geographical indicator. Geographical indicator is like something like champagne or Parmesan cheese. These are what the law protects in these cases. It protects the name, okay? So you can make champagne in Russia or in the US, but you cannot call it champagne. You can call it sparkling wine produced with the Champenoise method, but you cannot call it champagne. Of course, you can produce Parmesan everywhere in the world, but you cannot call it Parmesan. You can call it hard, tasty cheese, whatever, okay? Здесь речь идет в этом законе, некоторые из современных законов определяют интеллектуальную собственность в том числе с географической точки зрения. Что такое географический индикатор? Это, например, шампань, да, шампанское или пармезан. Закон в данном случае защищает имя. Вы можете производить шампанское в России, но официально, продавая его, вы не можете называть его шампанским. Вы можете называть его игристым вином, произведенным по шампанской технологии. Или, например, сыр пармезан. Пармезаном может называться только сыр, произведенный в окрестностях города Пармы в Италии. Произведенный где бы то ни было еще, это будет просто твердый вкусный сыр, который нельзя официально на международном рынке продавать под торговой маркой пармезан. So this model is now being used outside of food. So for instance, in India, they are successfully protecting textile designs. Based on this. So certain silk saris designed from a certain place, now they're being protected. So what I find interesting is this line. The quality characteristics of which are due exclusively or essentially to the geographical environment, including natural and human factors. So what's happening here is that the dichotomy between nature and the author, okay, is no longer there. Here, champagne, Parmesan cheese, Indian saris are recognized and protected as something that is produced by culture and an individual author, in the case of the saris. Or in the case of champagne, is produced by the geographical environment, the chemistry of the soil, the exposure to the sun, and the technologies that have been invented by the French monks about the cork and all the kind of stuff. So you see that here, nature and human authorship or inventorship are put together, as opposed to what we have in copyright and in patent. And I think that this is a much smarter way to go. Сейчас географические индикаторы используются не только для описания продовольственных продуктов, но, например, в Индии успешно были защищены определенные виды дизайна тканей, в частности, шелковые сари, произведенные в определенном месте, были защищены вот, подобного рода географическими индикаторами, соответственно, эти текстильные изделия нельзя производить под этой маркой нигде в других местах. То есть здесь мы наблюдаем распад дихотомии природа, автор, природа, культура, о которой шла речь на протяжении всего разговора об авторском праве, потому что здесь в качестве признаваемого автора указывается как природная составляющая, так и культурная составляющая. То есть в случае, например, шампанского, это с одной стороны определенный регион Франции, а с другой стороны это почва, определенные сорта винограда и так далее, которые произрастают на этой территории. И, наконец, человеческий фактор, да, вот как здесь сказано, исключительно или в существенной мере с географической средой, включая природные и человеческие факторы. То есть те технологии, которые были разработаны французскими монахами, когда-то те пробки, которые они придумали и так далее и тому подобное. То есть здесь в сущности
используется тот тип мышления, тот тип нарратива в области создания каких-то культурных явлений, который противопоставлен авторскому праву и патентному праву. И, на мой взгляд, такой подход является гораздо более осмысленным. So the reason why I think this is a better way to go is because it does not rely on the fiction of the author as genius. So it does not rely on the fiction that all the agency is given to the human creator, and instead nature is passive, is just matter. But here you have a mutual, a shared agency, and still you have a product that is distinctive or even unique. So what matters to the production of the new, that is, the production of something that is distinct, that is new and original, does not need a genius. You know, you can still produce difference, but it doesn't need to come out of this fictional invention of the human genius. And for those of you who are familiar with the work of Latour, you know, trying to talk about both human agency and non-human agency, this is kind of what's in the background to this conclusion. So thank you for being so patient. This is not easy stuff, and I really appreciate that you managed to stay in, and I'm very happy to try to answer your questions. Почему мне кажется, что это более разумный, взвешенный подход? Потому что здесь мы разделываемся с этой фикцией автора как гений. Мы больше не считаем природу исключительно пассивным материалом для производства интеллектуальной собственности. Вместо этого мы имеем дело с некоторым общим вкладом природы и культуры, природы и человека в создание какого-то продукта, который все равно является особенным и в ряде случаев даже уникальным. То есть для того, чтобы создавалась какая-то новая сущность, новый артефакт, новый объект интеллектуальной собственности, не обязателен гений. В этом, мне кажется, проявляется подход более взвешенный. Те из вас, кто знаком с работами Латура, могут вспомнить его идеи о человеческом воздействии и нечеловеческом воздействии, которое производят те или иные артефакты. Я хотел бы на этом завершить и поблагодарить вас за внимание. Это сложные материи. Я благодарен за то, что вы так внимательно слушали, и буду рад ответить на вопросы, если они у вас есть. Спасибо большое. Я по некоторой традиции начну со своего вопроса или со своих вопросов, а затем, разумеется, будет возможность задать вопрос и у всех остальных. Во-первых, да, важна фиксация, что многое изменилось, что развлечение между продуктом ремесленного производства и тем, что создано каким-нибудь творцом, более или менее снято, и то, и другое может быть предметом авторского права. Да, это правда. Но, честно говоря, и природные объекты сейчас вполне могут быть или не быть предметом частного владения. Поэтому нельзя сказать, что природность сама по себе отрицает авторское право в нашем сегодняшнем понимании. Противопоставление натуры и культуры, да, осталось. Хотя и есть попытки их примирить, такие, как это было сказано. Есть разные метафоры авторства, есть действительно такие сугубо природные, а есть скорее связывающие авторство с деторождением. Мне кажется, что они в последние века как-то ничуть не менее распространены. Ведет это к большему или меньшему приложению к культурным продуктам авторского права? Не знаю.
метафора, собственно, производства как такового, вполне распространенная, например, в формализме, где мы имеем материал и творческий метод, который с ним работает. Да, она индустриальная метафора, но опять-таки ведет это к отрицанию или признанию авторского права. Не знаю, думаю, что совершенно не обязательно. И отсюда некоторый такой общий вопрос, можно сказать, с позиции адвоката дьявола. Ну хорошо, могут быть как бы метафоры природные или метафоры сельскохозяйственные можно использовать за авторское право, против авторского права, а можно и нужно не совершать логических ошибок при их использовании. А чем это нам помогает создать такой довольно сложный, спроектировать такой довольно сложный социальный институт, как авторское право в некотором новом варианте, в преобразованном варианте, в некоторую цифровую эпоху, скорректировать этот институт, потому что понятно, что да, корректировка естественная как будто бы происходит, но перепроектирование — это такая большая интеллектуальная задача. Спасибо. Well, traditionally, I begin the discussion, so I quite agree that ideas about copyright and intellectual property have changed, that the crafts and the creator are no longer as opposed as they used to be, and both can be subject of copyright or intellectual property. On the other hand, nature is not necessarily completely opposed to property, because these days natural objects can be privately owned, and they also fall under the umbrella of property. There is still the difference and the dichotomy between nature and culture, and various metaphors are being used for copyright, not just natural, but during the last couple of centuries, I think the metaphor of childbirth has been increasingly important. Then the metaphor of manufacture, of industry, quite prominent in formalism as a negation, whether it's a negation or affirmation of copyright, it's different in different contexts. But here, in my question, I would like to play the devil's advocate and ask the following. You are saying that we have to better understand the metaphors used in the discussion of copyright and intellectual property that are taken from nature or agriculture. How can it help us construe this huge and important institution that is intellectual property and copyright? it's an excellent question. Let me see what I can say in response. So, first of all, a clarification. Today, we can patent a lot of things that seem natural: seeds, animals, genetic sequences, plants. But the law requires that they must have been modified a little bit. So the first patenting on microorganisms by Chakrabarti in 1980, these were microorganisms that had been modified to metabolize oil. Genetic sequences are patentable because they have been cleaned up. So sometimes the interventions are minimal, but the law requires that something still has to be taken out of the state of nature in order to become property. Okay, so that's the qualification. Это отличный вопрос. Я посмотрю, смогу ли я на него ответить, но сначала я хотел бы сделать одно уточнение. Сегодняшнее патентное право, согласно сегодняшнему патентному праву, патентованы могут быть определенные вещи, которые кажутся природными. Семена, растения, последовательность генетической информации,
животные и так далее. Но при этом закон требует, чтобы какое-то изменение человеком в эти патентуемые организмы, например, было все-таки внесено. Так, в частности, первый патент на микроорганизмы Чакрабарти в 1980 году включал изменение, модификацию, мутацию этих микроорганизмов. То же самое относится к последовательностям генетической информации. То есть иногда эти воздействия минимальны, но тем не менее они по закону должны иметь место. So about what, you know, what does, what can this teach us? So what I like about this, you know, Young and that kind of argument is that it shows us that philosophically speaking, intellectual property is not justifiable, in the sense that, you know, it's not property in the classical sense of the result of taking something out of the state of nature and turning it into an artifact. So, I like this because I strongly believe in the need for devices, tools, instruments to give credit to authors and inventors. So I'm not, you know, I don't think that people don't deserve recognition for their creativity. But I also believe that the discourse of rights and property rights at this point is hurting more than helping. And the critics like Boyle, Lessig, Benkler, you know, they're very smart, very good critics, but they are effectively reproducing the logic of property as they criticize it. And instead, I think we need to go beyond rights and we need beyond property. And I'm not saying in the old, you know, communist sense of, you know, we have to go beyond private property and go for communal property. In the case of intellectual property, I think that just property is not the way to go. You know, it's not just individual or collective. Property is, I don't think, is the right way to go. So that's why I like Young, because Young shows me that, the way, you know, the process of creative, the process of literary production does not fit the template of property creation. С философской точки зрения интеллектуальная собственность, в общем, является чем-то, что трудно оправдать. И вряд ли можно говорить об интеллектуальной собственности в терминах обычной собственности в понимании Лока, когда мы берем что-то из природы и видоизменяем это. Мне нравится Янг, потому что его рассуждения хорошо показывают те сложности, которые возникают у нас при разговоре об этом. Я сам глубоко убежден, что мы должны воздавать должное тем инструментам и тем приспособлениям, которые использует человек для создания того или иного произведения, того или иного объекта интеллектуального права, и не забывать о роли авторов, изобретателей и так далее. Но при этом, когда критики интеллектуальной собственности, там, Бойл, Лессинг, Бенклер, используют ту же самую метафорику «природа versus культура», мы оказываемся некоторым образом в таком порочном круге. Мне вообще кажется, что идея собственности, что само слово «собственность» применимо к объектам интеллектуальной деятельности, оно немножко сбивает нас с толку. Я здесь не предлагаю вернуться к коммунистическим идеям об обобществлении всего и делать все общедоступным, как это предлагалось социальными реформаторами коммунистического толка, но скорее предлагаю задуматься о том, подходит ли вообще идея собственности к разговору о интеллектуальных конструктах. Угу.
Да, спасибо большое. Нет, я ни в коем случае не хотел депроблематизировать саму ситуацию. Естественно, проблема есть. То есть вопрос был не об этом. Значит, пожалуйста, Григорий Глазков. И дальше просьба представляться и говорить в микрофон. Спасибо за интересное очень выступление, в котором вы действительно, мне кажется, но не совсем обычным образом пытаетесь обсуждать крайне актуальную проблему современности. Но вот я все-таки хотел бы, во-первых, кое-что прояснить, а во-вторых, кое-что высказать на эту тему. Во-первых, я все-таки для начала хотел бы прояснить, где на ваш... Если я вас правильно понял, вы относитесь к противникам интеллектуальной собственности. Я правильно вас сказал? В ваших последних словах я вас так услышал. Или вот мне хотелось бы уточнить все-таки вашу позицию. So, I am in favor of mechanisms to protect people's creative work, but I am against intellectual property, specifically as property. I believe in rewards and other ways to give people credit, but you're right. I am against intellectual property. Mm. Yes. Вы правы. Я выступаю за механизмы, которые позволяли бы авторам получать вознаграждение за свой труд, но я против интеллектуальной собственности в том виде, в каком она существует сейчас. Значит ли это, что вы, например, я все-таки хотел бы прояснить, выступаете за такой способ, как, обязанность каждого, кто использует чье-то произведение, например, искусство, ссылаться на, указывать автора, и это будет защищать действительно творца в данном случае. Но при этом творец этого произведения не обладает правом разрешать или запрещать кому-то что-либо такое публиковать и воспроизводить. То есть я пытаюсь представить конкретную просто модель таких отношений. Вот примерно так. So to give you specifics, the Creative Commons, although I have criticized them here, but I think it is an interesting step forward because Creative Commons, you can pick different licenses. So for instance, and the most used one is the attribution license. So you let people use their work, use your work, but you want them to credit you as the author. And sometimes you can also say you can either let them use it for commercial purposes, other licenses allow you to prevent them from using your work for commercial purposes. So there are ways of of creating some of the effects of intellectual property, without using the tool of property. So, for instance, to give you an example based on my own experience, I found two of my books perfectly scanned on Pirate Bay, okay? Obviously that damages my royalties a little bit, but more people are going to read them. And I prefer, I'm not necessarily altruistic. I want people to read my books and then cite my work. I want footnotes. I want citations. The $200 at the end of the year for royalties, that's not crucial. So you understand, I'm giving you this example to show that myself and many other people, we care about certain forms of the relationship between the work
and me, but not necessarily in the form of property. Как пример можно привести Creative Commons, о которых я говорил, хотя я критиковал их в своем выступлении, но тем не менее это интересный механизм, который позволяет довольно дифференцированно подходить к разного рода лицензиям, там, в частности, предоставляя, описывая свое произведение в терминах Creative Commons, вы можете дать лицензию на публикацию с обязательным указанием вашего авторства, вы можете лицензировать свое произведение для коммерческого использования, для некоммерческого использования и так далее. Здесь создаются определенные механизмы для того, чтобы дифференцировать использование созданного вами интеллектуального продукта. Я приведу примеры собственной практики. Я обнаружил две мои книги, которые были идеально сканированы и выложены на известный торрент-трекер Pirate Bay. С одной стороны, это, видимо, несколько ухудшает, снижает количество авторских отчислений, которые я получаю от издательства. А с другой стороны, больше людей их прочтут. Выступая за подобного рода распространение своих книг, я, в общем, не обязательно руководствуюсь чисто альтруистическими соображениями. Меня, как ученого, интересует цитирование, меня интересуют сноски. И если больше людей прочитают это и в своих статьях как-то это отметят и сошлются на меня, я буду доволен. А те $200, которые я в конце года на этом потеряю, это, наверное, не самое главное. Но все-таки вы говорите о том, что вы хотите, чтобы существовали механизмы защиты автора, но при этом не использовалось понятие собственности. И что вы имеете в виду конкретно, что вас не устраивает в собственности, которая сейчас как раз и является, содержит в себе и предполагает, и из нее вытекают механизмы защиты. Что бы вы хотели оставить, а что убрать? Я вот это пытаюсь понять. У меня простой вопрос совсем. So the one qualification, and then I'll try to answer. The qualification is that what I told you that I am very much against intellectual property is specifically about copyright. I don't think we can get rid of patent law, because I don't think that we're going to be able to get a lot of technological development without patent law. I think that patent law is quite different from copyright in terms of its function and its dangers. You know, patents last 20 years, copyright can last 150 years. So, but back to your question. Сначала одно уточнение. Когда я говорю о своем недовольстве идеей интеллектуальной собственности, я главным образом имею в виду авторское право, копирайт. Потому что, скажем, в области патентного права, конечно, прогресс технический, технологический и научный, вероятно, без него был бы невозможен. Но патенты являются эксклюзивными на протяжении 20 лет. А авторское право может существовать на протяжении 150 лет. So what I don't like about copyright specifically, because that's what this talk was about, I think it is not an accurate description of what happens when people do creative work. I do not believe that you have this passive stuff out there, nature or culture, whatever it is, and then you have one individual with this kind of intangible personal expression that fixes this personal expression on a work, making it unique. To me, that descriptively, it's not what happens. You understand, my main qualm is not so much political, although it is also that. I think it's a bad description of what people do when they write, when they do art, and it's really bad philosophy.
Проблема, которая возникает у меня при подходе к вопросу авторского права, к вопросу копирайта, заключается в том, что, на мой взгляд, существующие представления и законы об авторском праве неверно описывают творческий процесс. То есть, это, вот, на мой взгляд, это не происходит так, что есть некоторая природа или культура, из которого индивидуум что-то выбирает и преображает этой силой своего творческого гения, создает какое-то произведение искусства. А мне кажется, что это просто неверное описание того, что на самом деле происходит при создании того или иного объекта авторского права. Это, то есть, мои возражения не столько политические, хотя и политические тоже, сколько философские. Мне кажется, что это просто с философской точки зрения неправильное, плохое описание. Спасибо, я да, понял, да, но, сейчас, но извините, что так долго. Нет, нет, это, не, это сейчас закончится. Но, дело в том, что я вопрос-то задавал не... Я понимаю, что вас не устраивает эпистемология в обсуждении, в обосновании, в оправдании авторского права. Ну, хорошо. Но, собственно говоря, у меня вопрос прагматический. Вопрос как экономиста. Я все-таки... Или, можно сказать, юридический вопрос. Что вы все-таки хотите оставить, а чего лишить автора? Что у него оставить? Какие права? Чем вас не устроит, например, сократить время, срок действия копирайта до тех же 20 лет? Или, насколько я знаю, в России, по-моему, 50 лет срок на... Сложно. А? Там сложно. Но на литературные сделать произведения, ну вот 50 лет или что-то в этом роде. Льва Толстого вы можете перепечатывать как хотите, и вам не нужно согласие его наследия. Это ему просто повезло. Что? Это ему повезло. Но тем не менее, да, речь идет о том, что вы, ради чего, собственно говоря, все. Не ради же того, чтобы обсуждать, что, как бы, какое обоснование правильно или нет, а чего вы хотите-то в итоге? Yes. I would say very pragmatically shortening the terms and expanding fair use, the definition of fair use, I think that would make a huge difference. С чисто прагматической точки зрения, я думаю, что сокращение срока действия эксклюзивного авторского права и расширение понятия fair use, то есть как бы некоммерческого использования, fair use, ну когда, например, добросовестного, да, ну цитирование, например, в научных трудах, других литературных произведениях и так далее. А мне кажется, что это был бы огромный шаг вперед. По моему опыту, когда я сталкивалась с патентными бюро, скажем, есть благое намерение, чтобы, ну, скажем, человек, который посвящает свою жизнь улучшению условий, ну, служит всему человечеству, имел бы много денег. Но на самом деле вот эти деньги имеет не тот человек, а всевозможные такие полубандитские посреднические структуры, которые крутятся вокруг распространения книг, любых произведений, либо музыкального, либо вот литературного творчества. Потому что в нашей стране на авторском праве называется вот далеко не автор, а вот такие вот структуры. И поскольку, ну, скажем, требования вот этих структур настолько завышены, что целые города организуют у себя какие-то серверы, где каждый может скачать бесплатно, потому что бандитский аппетит, он просто ничем не ограничен. Вопрос в том, что если бы даже каждый автор, любой даже, ну, скажем, неважной книжонки, получал бы просто по рублю и мог использовать программу, которая ему этот рубль отчисляет, и более никто, то любой автор любой малозначительной книжки мог бы получать миллионы, вот как показывает сейчас рынок. Но посредники между автором и населением приводит к тому, что страдает и население, и автор, а называются только вот эти посредники.
Вопрос в том, что, может быть, вот сейчас существуют программы, которые позволяют каждому автору единолично следить за всем интернетом и переводить отчисления только на себя. Но следить за всем интернетом нет таких программ и быть не может. Программы существуют, но эти программы никто никогда не допустит до рынка. Вопрос, вместо того, чтобы, скажем, лишать автора прав каких-то на интеллектуальную собственность, хотя бы частично, может быть, подумать, как этому автору хотя бы получить какую-то часть от бандитских этих самых, или вообще элиминировать эти бандитские, вот эти посреднические структуры. Mm-hmm. Спасибо. So your question is a good question, it's a big question, and I can't really do justice to it. What I want to stress is that, so first of all, I'm not in any way suggesting that, you know, authors should not make money, you know, based on their work. So I'm not in any way trying to strip the authors of income. I was, you know, my talk was specifically about the logic of the device, of the legal device that we now use to do that and the problems with it. So, of course, you know, people who work creatively, they need to you know, get back something for it. But to give you an example, for instance, you know, you mentioned the middleman. In the US, I think the bigger problem are the large corporations. So in the last about 100 years, in the US, corporations can be authors. Okay, so, and that's something that was made possible by, you know, stretching the notion of the genius that I was talking about. So now, corporations have personal expressions. Right? So the workers who actually work for corporations, they are never authors because they are allegedly materializing, actualizing the inspiration that the corporation has. To me, this does not make any sense. You know, I don't believe that corporations have inspiration. You know, I don't believe that people who work are like machines that so for instance, if you write a script for Hollywood, you are never an author. I mean, if you work inside the studio, right? There is creativity. I mean, I hate TV, but there is creativity in that work. So I cannot believe that people can be simply writing hands and the corporation has inspiration. So my paper was about the logical construction of authorship and the problems it creates, not only, you know, in the beginning, but the way it's being developed. So I don't have a good answer for you. But I certainly do not want to ruin, you know, the authors' lives. I'm just trying to say we should try to come up with a better way to reward them. Это очень большой и серьезный вопрос, на который, конечно, я вряд ли смогу дать какой-то всеохватный ответ. И, безусловно, мне в голову не приходило, что авторы не должны получать вознаграждение за свои труды. Я говорил исключительно о том, что та юридическая структура, которой мы пользуемся, когда говорим о интеллектуальной собственности, об авторском праве и так далее, она внутренне противоречива, и из-за этого возникают некоторые вполне конкретные проблемы. Развивая идею автора как гения, создателя как гения и субъекта этого авторского права, сейчас в Америке некоторые корпорации приняли на себя вот это понятие авторского права, и они являются субъектами авторского права, они являются как бы творцами, а те люди, которые там работают, например, сценаристы в какой-нибудь голливудской студии, несмотря на то, что именно они создают этот продукт, они по этой внутренней логике просто реализуют то вдохновение, которое есть у корпорации. На мой взгляд, у корпорации не может быть никакого вдохновения, и это просто вот результат того извращенного подхода,
который мы унаследовали от 18 века. И опять-таки повторюсь, что ваш вопрос очень большой и сложный, и у меня в мыслях не было чем-то ущемить авторов, которые, авторов и творцов. Наоборот, я хотел бы, чтобы их вознаграждение было как можно большим. Но в той логике юридической, с которой мы сейчас сталкиваемся, это оказывается довольно сложно. Спасибо за лекцию. Вопрос такой. Значит, если брать авторские права на идеи, то насколько сложно определить, кто имеет право истинное на идею, а кто, так сказать, копирует идею? Пример такой. Допустим, пирамида Хеопса. Хеопс мог при современном законодательстве получить патент на пирамиду Хеопса? Или этот патент нужно было передать Евклиду или Пифагору? Евклид или Пифагор? Прошу прощения. So the copyright does not protect ideas. Ideas are protected by patent law. And patent law protects ideas only when they are, you know, applied to something. So for instance, you know, Euclid could not have Выключите, patented, пожалуйста, телефон. You know, Euclid could not have patented, you know, any theorem. But, you know, I believe that if Euclid was around today, he could have patented, or say, Pythagoras. Suppose that Pythagoras was around today and we didn't know about Pythagoras' theorem. It could be that in the US, he could patent his theorem applied to measuring of fields. So you cannot patent the idea per se. You have to patent an application of the idea. So in the case of the pharaoh, Cheops could not get any patent. And his mathematicians might have been able to get a patent for the application of their ideas to the building of the pyramid. But of course, they didn't have patent law. Идеи не защищаются авторским правом. Идеи защищаются патентным правом. Сама идея не может быть предметом права, кроме тех случаев, когда она к чему-то применяется. То есть, предположим, если бы Пифагор был жив сейчас, то в Соединенных Штатах он не мог бы патентовать свою теорему в чистом виде, но он мог бы патентовать, скажем, ее применение для геодезических исследований или для измерения полей. А в случае с Хеопсом, Хеопс не мог бы патентовать пирамиду, а его математики, возможно, могли бы запатентовать применение тех математических принципов, которые они использовали, к строительству пирамиды. В том случае, если бы у них было патентное право. Но у них патентного права не было. Здравствуйте, меня зовут Иона. Вот, и у меня будет не вопрос, а пара соображений, вот на шаг назад по поводу корпораций, посредников. Вот. Ну, наверное, у многих вот эта ситуация действительно типичная, там киностудия, издательство и так далее, вызывает ассоциацию тоже из области сельского хозяйства, только из области животноводства. Вот автор как корова, творческий продукт как молоко и корпорация как ферма, да. Вот. Ну и коровам тоже, как известно. Но сначала были автор как слон и как кролик в выступлении Ильи Эренбурга на первом съезде советских писателей, где он себя сравнил с кроликом, порождающим много небольших крольчат, точнее с крольчихой. Вот. А Исаака Бабеля со слоном, который вот порождает немного, но зато такие большие. Да, и вообще мне эта метафора кажется на самом деле хорошей, потому что для меня тоже творчество — это процесс, в общем, физиологический во многом. И, может быть, этот
эти проблемы отчасти можно решить, если постулировать, что авторское право неотчуждаемо, что оно принадлежит вот физически тому человеку, который создал. Точно так же, как у нас есть другое право, связанное с физиологией, это семейное право. Мы тоже не, корпорация тоже не может вступить в брак, и мы рассматриваем только права между... Простите, вот сразу уточняющий вопрос, потому что некоторая нелогичность. Ну хорошо, а фильм, у него, значит, в этой семье, похоже, родителей примерно ну, это да, сотня, это две сотни, три сотни. В которой много родителей, наверное, да. Что-то в этом роде. Да. Угу. So I like your expansion of the agricultural metaphors. Though, you know, one thing that I left out because the lecture was getting a little too long. The what I like in this image of the genius as vegetable is that what Young describes there is not just production. So it's not just milking a cow. Because in a sense, milking a cow, it's agricultural, but it's really an extractive, you know, activity. What Young is trying to capture with the agricultural, with the plant, is that each plant is different from any other plant. So it's not just the material production of, say, milk or tomatoes. What he's trying to explain is that no two tomato plants are the same, right? So that's what he likes, in a sense that there is a way to explain the production of something unique, okay, without invoking genius. You know, two tomato plants are bound to be different. So you understand? So that's why he says that genius is vegetable. So it's not just extracting milk or picking apples. Like Locke, right? You pick an apple and it's yours. He's trying to come up with an image of the production of uniqueness and difference through. Нет, но здесь одна метафора другой не противоречит. И я имел в виду не что. Мне нравится это развитие сельскохозяйственной идеи в область там, фермерства, доения и так далее. Но чем мне нравится метафора Янга, в том, что речь здесь идет не просто о производстве, не просто о доении коровы, не просто о сборе яблок, как у Лока. Ты сорвал яблоко, теперь оно твое. Но суть его аргумента, это то, что я выпустил из лекции, чтобы она не затягивалась, в том, что каждое растение отличается от другого, что нет двух кустов помидора, которые были бы совершенно одинаковые. И здесь как бы без применения идеи гения Янг говорит о том, что индивидуальность — это то, что является основой вот для этого понимания, что гений действительно как овощ, потому что каждое произведение, каждая идея, она так же, как каждое растение, уникально и не похоже на другое. Я хотел уточнить, может быть, с переводом как это. Я имел в виду, что автор гений — это корова, и она точно так же уникальна, как и куст томата. Yes, because the milk of two different cows is bound to be a little different. Yes. Да, потому что молоко от двух разных коров тоже будет отличаться. Речь о, ну, да. Дальше. But that's why I like the geographical indicator, because in the Parmesan cheese, the cow has to eat a certain kind of grass to produce the milk that then can produce the. So the specificity is not just in the cow. But it's in the grass, in the field. Мне вот почему нравится идея географических индикаторов, потому что, например, в случае с пармезаном, для того, чтобы
молоко, которое мы используем для того, чтобы сделать пармезан, было настоящим пармезаном, корова должна есть определенную траву, которая произрастает в определенном регионе. То есть здесь авторство принадлежит не только корове, но и траве, но и тому региону, той почве, на которой она растет и так далее. Так, дальше. Спасибо. Меня зовут Ирина Арзамасцева. Спасибо за интересную лекцию, за дискуссию, которая здесь так хорошо разворачивается. А вопрос мой связан вот с такими рассуждениями. Если я буду не права или как-то это не совпадает с вашими представлениями, вы меня поправите. 17-18 век, когда зародилось авторское право и образовалось вот это четкое деление между природой и собственностью, предполагал совсем другой темп переноса информации, темп механический, почтовые голуби, дилижансы, я не знаю, как максимум, как вершина, пневматическая почта. Мы вступили в квантовую эпоху, и сверхпотоки информации, сверхскорости распространения информации влекут за собой явные, по-моему, изменения в проблеме вот этого авторского права, в проблеме отношения собственности и природы. И вот даже то, что всемирная паутина получила вот эту прекрасную природную метафору, называется паутина, это красиво, указывает на путь этих изменений. Авторское право в интернете реализуется очень интересно. Я, может быть, только некоторые вещи назову, которые в голову пришли вот в результате прослушивания вашей лекции. Прежде всего, при сверхскоростях передачи информации, особенно это заметно в СМИ, имя автора очень быстро отрывается от произведения, от текста литературного или видеоролика, или там чего-то. А именно? А вот, допустим, какой-то журналист выдает текст, некая новость, он выдает статью, да, тут же мгновенно, через минуты. Это две совсем разные истории, давайте не путать. Новость — это антиавторский жанр, который не имеет авторства. Статья — это жанр, который имеет указанное авторство. Хорошо, а фотография? Фотография — это авторский жанр, конечно. Да, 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 и с фотографиями происходит примерно то же самое. В любом случае, там с авторским правом совсем все непросто. Дело не в нарушениях авторского права в интернете, а дело в том, что вступают в действие какие-то новые законы квантового мира. И еще заметна такая тенденция, множество людей стараются избегнуть авторского права, избегнуть собственности на собственный продукт, прячутся за псевдонимами, анонимами и так далее. Это тоже тенденция, ее как-то надо осмыслить. Но это не новая тенденция, правда, скажем честно. Не новая, ей не одно столетие и даже, пожалуй, не одно тысячелетие. Но мой вопрос связан с квантовым миром и проблемой авторского права в нем. На всякий случай, лекции о квантовой физике у нас тоже были. Well, so the, you started with copyright, and it's very, very clear when you look at the context that copyright emerges then, not only because there is the printing press, but also because the printing press had been around for a few hundred years before copyright. But what happened is that in the 18th century, both in England and in Germany, the writers think that there is enough of a market that maybe they can make a living through their books. So before then, you would have patronage. So you would have an author who would publish books, but he or she would make money by, you know, dedicating the books to the patron. So basically, you worked for a patron and you published books, but the money came from the patrons, not from the sales of the books. And in the 18th century, because readership expands, so a lot of authors think, maybe if we can protect our work, we don't need the patrons anymore. We can make a living from selling. So it's not just, so my point is that it's not just the technology, because the printing press had been, has preceded copyright by 200 plus years.
So it's a combination of technologies and certain kind of markets. So now, you know, the internet, for many people, it's a disaster because everything can be copied. But for, you know, a lot of other people, it's a way of being known, right? So a lot of musicians who put music for free on the internet so that it can, you know, it's downloaded, is because they, you know, they hope that it will become better known, and then they can make money from concerts. So it's never, so the technology is a huge part of it, but it's always the technology plus the kind of markets that one can attach to the technology. В случае с авторским правом речь не только о технологии, но и о некоторых других вещах. Для того, чтобы возникло понятие авторского права на печатные труды, должен был появиться печатный станок. Но помимо этого должны были сложиться и другие условия, потому что печатный станок был изобретен за пару сотен лет до того, как в Англии, в Германии стала возникать идея авторского права, когда писатели решили, что уже существует достаточный рынок, на котором, сумев защитить свои права на произведения, они смогут продавать эти произведения и зарабатывать таким образом на жизнь. До этого литературное творчество в основном строилось по принципу покровительства, когда писатель или поэт сочинял произведения, публиковал произведения, но они были посвящены тому или иному высокопоставленному покровителю, который за это, собственно, платил. Вот освобождение от этой модели в XVIII веке стало возможным благодаря не только наличию изобретения Гутенберга, которое было уже пару веков существовало, но и наличию достаточно большой и широкой читательской базы, которая могла бы поддерживать такого рода модель. Также и с интернетом. Интернет как технологическая составляющая, это, конечно, очень важно. И для многих людей это ужасное зло, потому что там все можно скопировать, можно все скачать и так далее. Но в то же время, там, например, многие музыкальные группы используют эту особенность интернета себе во благо. Они публикуют свои музыкальные произведения или видеоклипы в надежде на то, что когда люди достаточно хорошо их узнают, бесплатно скачивая или просматривая их выступления, они начнут приглашать их на концерты, и уже этим они смогут зарабатывать на жизнь. То есть для того, чтобы изменилась модель авторского права, помимо изменения технологии, нужны и некоторые изменения, ну, рынка или какой-то потребительской среды. Спасибо. Так, надо сказать, да. Очень много в авторском праве... Представьте, пожалуйста. Александр, значит, противоречие, в частности, вот в математике. Если я использую теорему, я ее, так сказать... свободно использую. Если я скачиваю книгу с этой теоремы, я должен, так сказать, заплатить. То есть получается, что автору, так сказать, использование и его теоремы я не плачу, а за книгу плачу. В то же время, параллельно в музыке, я должен, если я использую какую-то последовательность нот, я должен заплатить. Вот получается противоречие. Теорему не понятно. Плачу. Тезис понятен. Еще оставшиеся вопросы, а дальше уже будут ответы. Это такой последний блиц. Так, Григорию Юрьевичу и да. Значит, я постараюсь очень коротко два соображения. Первое по поводу, опять же, вот эпистемологии прав авторских. Есть же совсем простая метафора в данном случае, связанная с владением природными объектами, собственностью на природный объект, и, например, с таким явлением, как, допустим, нефть, которая находится в недрах земли, которой я владею. А иногда даже есть такая тема, как некие клады, которые зарыты в той земле, которой я владею. И здесь просто бывают очень разные законодательства. И на самом деле... Да, бывает законодательство, где клад — это мой, а бывает законодательство, что клад принадлежит государству.
независимо от того, на какой земле он находится. Я должен его сдать, получив какую-то небольшую часть себе. Вот. И, в общем, действительно, есть законодательство, где недра могут принадлежать владельцу земли, а могут и не принадлежать владельцу земли. И это просто это вопрос прагматический, сугубо экономический, что является более эффективным с точки зрения функционирования данного общества и его экономики. Вот. И мне кажется, что здесь, вот, когда мы обсуждаем авторское право, вот мне лично немного не хватило вот такого дискурса в обсуждении. Я бы приветствовал, вот я как экономист в данном случае вот испытываю дефицит такого. Значит, второе, связанное с этим, что мне очень понравилось. Мне очень понравилась вот последняя ваша мысль по поводу апелласьонов. Appellations of origin. Потому что это действительно в высшей степени постиндустриальная модель, мне кажется. Потому что ну, действительно вот собственность на какую-то вот совокупность природных факторов не потому, что я их произвел, а потому что они мне достались каким-то образом. Я кто-то из предков купил, я их унаследовал, или я купил. Вот. И, в общем, вложен труд в это или нет, в общем-то, не имеет никакого значения. Имеет значение уникальность и моя собственность. Вот вы упомянули лицо человека. Я думаю, что вообще-то недалек тот день, когда придется разбираться с собственностью на лицо. Потому что возможности воспроизводить все и вся, воспроизводить лицо, воспроизводить вообще геном и собственность на геном конкретного человека, я думаю, станет в высшей степени актуальной темой. Вот. И вот это чисто природная, казалось бы, вещь, но в то же время потребуется именно это защищать правом. Оно не будет называться авторским, но тем не менее... На мой взгляд, это будет в высшей степени острая тема. Да, и последняя Спасибо. Реплика, и дальше слово нашему сегодняшнему гостю. Да, добрый день, меня зовут Марк. Вот я хотел бы... Ближе микрофон только. Да? Да. Кажется ли вам, что ну вот в наше уже время, когда достаточно развился интернет, и все можно там, большую часть всего, что производится, можно там где-то скачать? Ну, правда, к сожалению, пока не все. Да, не все, но многое, что многие люди, которые там производят интеллектуальный продукт, зарабатывают себе там на то, чтобы его производить с помощью пожертвований и просто с помощью того, что люди там дают деньги им, поскольку они понимают, люди вложили туда свои усилия. И считаете ли вы, что там достаточно наше, может быть, общество созрело или нет для того, чтобы это была достаточная модель, достаточно широко распространена? So I'll respond collectively. So for the first question about mathematics. So mathematics, I don't have time to get into it, but it's a very interesting object. In the sense that, so copyright would not protect mathematics, though probably, I'm just thinking aloud, probably would protect maybe notation, the way you write, the way you express a theorem, that could be copyrighted, but not the theorem itself. Patent law, weirdly enough, considers mathematical theorems as objects of nature. So patent law has a Platonic notion of mathematics. That is, mathematics is not produced by the mind of the mathematician, but pre-exists the mathematician. So the mathematician simply discovers mathematics, does not invent it, which is kind of strange. So mathematics is actually a pretty complicated object to protect. А математика вообще очень интересный объект для изучения с точки зрения авторского и патентного права. И я не углублялся в это, потому что это огромный и очень интересный предмет. Но вот с точки зрения авторского права,
сейчас просто как бы это размышляю вслух. Я думаю, что, скорее всего, скажем, теорема не может быть объектом авторского права, но то, как она записана, да, запись, нотация математическая, она может быть копирайтной. А что касается патентного права, то, как ни странно, патентное право рассматривает математические объекты, теоремы и так далее, математические построения, как явление природы. То есть у патентного права такое платоновское представление о математике, оно как бы предсуществует до того, как какой-то конкретный математик воплотил это в теорему, исследование, диссертацию и так далее. И это, в общем, довольно интересный вопрос, который показывает, что наше представление о патентном и интеллектуальном праве в достаточной степени могут быть такими абстрактными. So briefly, you can patent some mathematical theorem only when you can use it for a useful effect, but you cannot patent it in and of itself. That's why I mentioned if Pythagoras was here today, he may be able to patent it for land surveying, but not as a freestanding theorem. Ну и, как я уже упоминал здесь, если Пифагор был жив сейчас, он мог бы запатентовать применение своих теорем для геодезии, но не самих по себе. То есть теорема может стать объектом патентного права только в том случае, если она используется для какого-то практического, для какой-то практической цели, если у нее есть приложение. So about the mining example. So actually, there is something very interesting. I've done a little bit of patent history. So early on, patents were not patents in the way we mean them today. They were not rights. They were monopolies that the prince, you know, could give to somebody, but they were not rights. They were gifts, and the invention. In that period, so we're talking 16, 17, up to 18th century, the invention is not conceptualized as an idea applied to, say, a machine or a thing. The invention is conceptualized only as a material machine. Okay? So you understand, there is no intellectual component. These inventions are protected as things. So what happened in that period is that if you look at the very early Venetian patents, they are the earliest one, they look exactly like mining rights. So you would say, you have come up with a new windmill. The Senate, the Venetian Senate would say, this is great. This is a very good mill. You can use it there. So the grant would not be the protection of the intellectual property, but the grant to use your invention in a certain place, which was derived from mining rights. So early on, when inventions were material, meaning when the law conceptualized inventions as material, patents looked very much like mining rights. But not now, because now they are intellectual, so they are no longer connected to a place. По поводу полезных ископаемых, здесь вот я хотел бы вот какое замечание сделать. Я изучал историю патентного права, и патентное право до XVIII века, то есть в XVI-XVII веках, в этих контекстах изобретение не рассматривалось, не концептуализировалось как идея. Оно рассматривалось исключительно как нечто материальное, как материальный объект, как машина. То есть в этом вообще не было никакого интеллектуального компонента. Самые ранние известные нам в Европе патенты относятся к деятельности Венецианской республики. И интересно, что эти самые ранние патенты выглядят ровно как концессии на использование полезных ископаемых. То есть, например, вот ты изобрел какой-то новый тип мельницы,
Венецианский сенат говорит тебе, отлично, ты можешь использовать эту мельницу там-то и там-то. То есть они дают тебе не интеллектуальные права на использование твоего изобретения, на использование этого механизма, а на то, что ты этот механизм можешь установить в конкретном месте и пользоваться плодами его деятельности. Именно это защищается вот этим самым ранним патентным правом, что, естественно, уже неприменимо к современному патентному праву, праву, которое защищает именно идею и его интеллектуальный компонент. Но изначально вот именно как эти ранние патенты относились к изобретениям именно как к полезным ископаемым, которые находятся на чьей-то территории. So the last thing about the... Are we mature enough to rely on kind of micro, micro contribution to artists? So there, I don't know. I have two sons who are perhaps your age. They are not mature. I asked my son how many songs he has on his iPod, and he said that he has in excess of 10,000, something like that. And I asked how many he had paid. He said, maybe 10? but the trend that you are seeing, I think, is developing. And also, I've seen it develop around inventions. Like people are saying, I have a patent, I want to develop it. I'm going to rely on kind of my, crowd financing, and I'm going to give you, a share of the action if it happens. So that could be particularly interesting in the realm of invention, because a lot of inventions, they get never developed because, capital often is not there. So, in a sense, it's cheaper to produce music, but it's much more expensive to say to produce a new kind of bicycle, right? So once you get into invention and you need a lot of more capital, even for very simple inventions, I think that the crowdsourcing could become an interesting model that, but anyway. Так, это понятное разногласие. Что касается вопроса о том, достаточно ли созрело наше общество для того, чтобы при помощи каких-то микроплатежей или других подобного рода способов оплачивать творческий труд, что я могу сказать? Вот у меня два сына примерно вашего возраста, и они не созрели до этого. Я спрашиваю у одного из них, сколько у тебя на айподе песен? Он говорит, 10. А за сколько из них ты заплатил? Может быть, за 10. Так что в этом смысле, конечно, этот момент еще не наступил, но тенденция к этому есть. И мне кажется, что наиболее интересно это то, что происходит в сфере патентов и в сфере изобретений, потому что написать песню гораздо дешевле, чем разработать и осуществить даже простое изобретение, новый велосипед. Да? И в этом смысле новые способы финансирования, краудсорсинг, краудфандинг, мне кажется, довольно интересные и плодотворные, потому что часто в прошлом мы знаем, что многие изобретения не реализовывались просто из-за того, что никто их не был готов профинансировать. А тут вот мы сталкиваемся с какой-то новой моделью, с какими-то новыми подходами. Спасибо. Спасибо большое нашему сегодняшнему лектору Марио. Спасибо большое нашему сегодняшнему переводчику Виктору. Мы были очень рады вас видеть, слышать. I'm glad to come here. Thank you. Thank you.